Мы находимся в муниципальном приюте, который закреплен за городом. В данном приюте находятся около 550 собак и около 50 кошек. Все они находятся в ужасном состоянии и содержатся в ужасных условиях. Деньги, которые должны были быть направлены этому приюту из казны города. Сюда абсолютно не доходят. Приют содержится на деньги, продовольствие и все остальное на помощи волонтеров. В связи с этим мы хотим провести акцию для привлечения внимания горожан и всех остальных, чтобы все помогали этому приюту, раз на это не способны наши власти. Ходите, помогайте этим животным, приносите корм, различные лекарства. Также эти животные ищут своих хозяев.

Или что надо делать? Лекарство привезти, еду, или да. что-то такое. Кругу. То есть надо лично ехать, да? Да, Лигамска 271. 271.

от муниципального приюта, находящихся да? в Сиригамском Бессимский день. Вот снимали шанс познакомиться с одним из наших питомцев. Дайте ему лапу. Лапу сюда пожмем.